Давайте продолжим цикл видео про риггинг собаки для игровых движков. Смотрите, я добавил еще контролы, то есть это контролы на грудь, чест, на промежуточные, то есть, ну, по сути, на живот. Ну, потом вот этот контроллер вы уже видели, это такой один из главных контроллеров, который будет двигать все тело собаки, кроме ног. Ну и, соответственно, это тоже вы видели, это самый главный контроллер, который будет всю собаку двигать в то направление, в которое мы хотим. Также у нас есть еще управление шеей, головой и челюстью. Ну, дальше язык я там не делал, потом, может быть, сделаем. Вот. Ну, давайте, как уже обещал, быстро покажу, как сделать переднюю лапу, но я не буду сильно акцентировать на ней внимание, потому что ее примерно делать точно так же, как и заднюю лапу. Давайте лучше сегодня все же покажу вам риггинг спины, потому что это здесь самое сложное. Я думаю, это будет интереснее, чем разбивать на мелкие работы. Давайте очень быстро по поводу лапы. Значит, как и задней, у нас тоже есть главный контроллер, и нужно назначить ИК. Ну, по сути, мы будем повторять плюс-минус то, что мы уже делали. Тоже обращу внимание, что не забывайте по поводу ориентации джойнта, как можно провести нужную вам ориентацию сделать. Вот, например, смотрите, видите, ну, я бы не сказал бы, давайте чуть назад отмотаем, там, где я создал ИК. Видите, вот, например, особенно на левой ноге немножко не в том направлении смотрит джойнт, и, соответственно, будет изгиб при ИК, при очень сильном поднятии лапы вверх, будет искажение. То есть наш локоть будет не туда сгибаться, куда нам надо. Как можно это поправить? Значит, чтобы перейти в режим правки именно ориентации джойнтов, здесь есть на панели такой переключатель. Вот, только что нажал. И это здесь подписано Select by Component Type. То есть мы по сути переходим в режим компонентов. И вот нам нужно вот здесь вот вопросик активировать. Вот. И теперь, когда мы активировали этот вопросик, теперь мы можем вращать ориентацию костей. Ну и мы можем видеть, вот как она там вращается. Соответственно, выставите себе по оси, как вот вам нужно, куда вы хотите, чтобы сгибался локоть. То же самое желательно сделать и для других особенностей, вот это нижние, для других джойнтов. Вот, ну я думаю, вот немножко вот так. Нажимаем F8, возвращаемся в Object Mode. Точно так же с этой лапой. Вопросик у нас включен. Ну, это фильтр, по сути, компонентов. И точно так же давайте немножко вот так провернем. Вот. Ну, можно то же самое сделать для этих, но может не стоит трогать, потому что лапа немножко повернута, поэтому пусть, наверное, пока так останется. Мы пока не знаем, создаст ли нам это какие-то искажения или нет, поэтому пока что пусть так будет. Хотя, конечно, нежелательно такие сильные, скажем, сильно разные углы. А вот это можете не трогать, это ни на что не влияет. Окей, давайте еще раз создадим echo-handle, create echo-handle. Все. Ну, то есть теперь мы можем поднять лапу, и вот как мы видим, искажения у нас присутствуют, ну, так как сейчас полвектора нет, но они уже присутствуют, когда лапа довольно высоко, поэтому пока что это терпимо. Вот, ну и давайте на echo-handle назначим constraint. И как вы уже помните в предыдущем видео, если смотрели, нам нужно constraint на echo-handle назначить от запястового контроллера, который управляет запястьем, потому что он все равно у нас находится в иерархии, то есть он находится в иерархии этого контроллера и вот этого. И все равно он будет повторять, в принципе, движение вот этого контроллера, и мы можем использовать эту функцию. То есть вот смотрите сюда на иерархию. Ну давайте выделим так и выделим echo-handle. Соответственно, point. Так, point у меня прыгает, потому что там не стоит галочка
maintain offset. Но я немножко ошибся, давайте parent будем использовать. Вот. Ну и как в предыдущем видео тоже вы видели такие же искажения, поэтому давайте быстро добавим сюда оставшиеся констрейны. Это вот, например, если выделить вот этот контроллер, нам надо сюда constraint назначить, parent, и сюда тоже давайте orient для когтей. Вот. Ну и опять же, вот такие искажения мы получаем из-за того, что мы то двигаем наш echo-handle, но мы-то его двигаем, но мы его не вращаем joint, потому что echo-handle, он передает только данные о translate, он не передает данные о rotate. Соответственно, может казаться, что кость вращается, но если вы посмотрите на сам joint, то он стоит на месте. То есть он перемещается, но его угол наклона остается таким же. Вот. Если мы его вручную повернем, то мы можем видеть, как это все работает. И поэтому, чтобы это исправить, нужно на этот joint назначить от запястья orient constraint. И это будет компенсировать. Теперь, когда мы делаем вот так, то у нас с помощью orient constraint компенсируются вращательные вот эти моменты. Также, как я уже говорил в предыдущем видео по поводу скина, сейчас назначен просто стандартный bind skin без скиннинга. Скиннинг будет в последнем уроке, поэтому может вот так вот быть немножко криво. Но тем не менее, нам наглядно главное, что все работало. Сейчас мы еще дальше сделаем лопатку. Здесь все работает. Когти тоже желательно бы нормально прискинить. Вот, и давайте добавим тоже полвектор. Так, ну и, конечно же, лопатку. Лопатку мы можем вот так вот прям сюда сделать, но я хочу обратить внимание, что у меня здесь сбит один из пивотов. Нужно пивот сюда поставить. Вот, сейчас расскажу почему. Давайте назначим parent. И я этот контроллер скопировал вот с этого заднего. Здесь у меня rotate залочен, поэтому давайте здесь rotate разлочим, чтобы можно было еще и вращать дополнительно. Заходим, значит, в скрытые наши атрибуты, то есть нам нужно поработать с атрибутами, и нам поможет в этом атрибут-эдитор. Ну, вернее, прошу прощения, не атрибут-эдитор, а channel control. Здесь можно увидеть все скрытые атрибуты, которые у нас отображены или которые не отображены. Ну, вот здесь справа и слева, которые отображены cable, то есть которые можно ключевать, ключи ставить, или non-cable. Ну, в данном случае нас интересуют rotate. Вот они, rotate. Давайте просто их сюда добавим. Напоминаю, это у нас channel control. Вот. Ну и все, здесь их мы просто unlockим. Unlock selected. Все, теперь, когда мы вращаем, то наша лопатка вот таким образом работает. Почему я тогда пивот переместил вниз? Поймите, если, например, пивот стоял бы здесь, то мы бы вращали вот этот контрол вокруг этого пивота, и были бы, конечно же, искажения. У нас была лопатка, она бы у нас летала немного не так, как это анатомически правильно. Вообще, даже сейчас я бы не сказал бы, что это очень прям анатомически верное расположение лопатки, но в принципе пусть так пока будет, не будем это менять. Почему происходят вот такие искажения? Потому что здесь у нас полвектор. Когда мы будем перед анимацией выставлять собаку в позу, какую-то там, допустим, idle позу, ну или bind позу. Bind поза это та, в принципе, вот это вот сейчас в данном случае bind поза. А idle поза, ну какая-то просто айдловая поза собаки, в которой она будет стоять и ничего не делать. И желательно вот отодвинуть, конечно же, этот полвектор, и тогда в таком случае не будет таких искажений. То есть вот так вот работает лопатка. То есть мы можем ее запястьем компенсировать или наоборот, если там сюда поднимаешь, то можем еще как-либо это все дело компенсировать. То есть
так работает риг. Даже на стандартном скине вы можете видеть, что он довольно неплохо все это дело отрабатывается. Ладно, давайте перейдем теперь к самому сложному, потому что это на самом деле все очень просто делается. То есть это такой, можно сказать, простейший риг лапы, который позволит вам практически на 100% использовать все возможности скелета собаки. Вот можно и что-то и посложнее придумать. Вот, но вот со спиной как раз, особенно если вы делаете кошачьих, вот как раз со спиной я бы вам рекомендовал очень разобраться, как это делать, потому что лапы лапами, а вот спина, особенно для гибкой спины, очень важна. Вот, конечно же, можно было спину сделать вот прямой иерархией, как здесь. Ну, просто у нас этот контроллер управляет этим, этот управляет этим, и этот так далее управляет этим. То есть, соответственно, это просто у нас форвардная кинематика, то есть прямое управление. Но для спины это не совсем удобно, потому что спина гибкая, и если мы, например, сделаем, что у нас хип будет, ну, то есть таз будет управлять всей собакой, то при любом каком-либо вращении тела у вас голова будет далеко очень улетать, ну или, к примеру, если вот этот контроллер мы сделаем, и вы будете постоянно компенсировать положение головы, то есть нам и так нужно это делать, но при таком варианте работы со спиной вы еще больше будете мучиться, и это будет вам усложнять работу. Поэтому сейчас покажу, как можно сделать довольно неплохой гибкий риг спины. Что нам для этого надо? Для начала нам нужно, то есть вот наш скелет, нам нужно скопировать вот эти 1, 2, 3, 4, 5 джойнтов. То есть мы не будем сейчас напрямую работать именно со скелетом, который потом будет экспортироваться в движок, а мы именно сделаем промежуточный скелет. Такое иногда делают. Например, когда нужно изменить scale персонажа или какие-то сделать дополнительные технические части, которые, ну, чтобы не захламлять риг, который пойдет в движок, чтобы чисто вот дополнительные кости не шли в экспорт. Но здесь в данном случае у нас даже не получится сделать по-другому. Нам нужно по-любому использовать экстра джойнты. И как мы можем это скопировать? Да просто можем Ctrl-D нажать и Shift-P. Все, и мы, по сути, вынесли набор костей за иерархию. Ну, так как здесь у нас все вместе, то просто нужно лишнее удалить и все. Например, вот R-scapula — это наша лопатка передняя. Ну, давайте все просто поудаляем. Лишняя задняя лапа. С констрейнами, конечно же. Хвост. Вот, что у нас там еще осталось? Вот эти все дополнительные джойнты. Вот, и у нас еще остается, значит, голова, шея и все. Все, то есть вот у нас вот такой получился скелет. И чтобы он у нас не скрывался за существующим, то есть вот он там, у нас еще внизу еще один старый. Давайте сделаем ему радиус 2, чтобы, там, или 3, чтобы мы всегда видели, чтобы мы могли различить. И давайте переименуем просто чисто быстро, просто префикс назначим, чтобы не париться с переименовкой. Следите за именами контролсов и джойнтов, потому что если, например, в риге в будущем будут использоваться скрипты или какая-то Python оптимизация, то с Python, если вы работаете, то это очень важно, нужно соблюдать нейминг, потому что если у вас будет два одинаковых имя, то это вам будет создавать проблемы некоторые. Может, когда-то в будущем сниму видео по работе с Python и по скриптингу, но сейчас в данной ситуации именно занимаемся просто классическим ригом, потому что с помощью классического ригинга можно сделать практически все. Не практически, а все. Окей, смотрите, зачем мы это все дело сделали. У нас существует такой IK Spline Handle. У меня был урок на канале, я потом внизу в описании видео добавлю. Это там дополнительные фичи в риггинге, как можно использовать этот IK Spline Tool, и я там подробно объясняю, как это все делается. Вот подсмотрите там дополнительно, я сейчас буду, в принципе, этот способ здесь и использовать. И что нам самое первое, давайте назначим этот сплайн, и самое первое, что нам нужно точно выяснить, это что когда мы назначаем сплайн, надо еще попасть именно в нужный нам, вот так.
что вот созданная кривая, здесь, когда назначаешь сплайн, здесь автоматически создается кривая. Она на основе кривой работает. И нам нужно понимать, что наши вот эти control-вертексы, они у нас находятся плюс-минус в местах, где джойнты. Нам именно нужно вот это. Поэтому мы сейчас можем видеть, что это не так. То есть у нас вот control vertex, он не находится вместе joint. Ну и здесь тоже, например, его вообще нет. То есть их вообще меньше, чем нужно. Поэтому мы не будем использовать вот это автоматическое создание. Давайте отмотаем назад. Кстати, видели, что он у нас выпрямляет наш скелет при создании касплайна. У нас тут скелет прыгнул, это плохо. Давайте посмотрим, по какой причине. Скорее всего, это по причине того, что здесь не обнуленные ротейты. И мы можем это обнулить с помощью freeze transformation. Берем галочки лишние, сделаем rotate. Вот. Посмотрим их еще, что здесь у нас еще, какие есть параметры. Так, ну, ориенты только остались. Давайте быстро глянем. Чисто контрольная проверка. Такое иногда бывает. Вообще, откуда берется причина таких прыганий скелета, прыганий костей? Это может быть от того, что у нас, например, у кривой, которая автоматически создается, недостаточное количество CV, то есть спанов. Давайте покажу, где это. То есть если зайти в настройки, вот у нас по умолчанию вот всего лишь один number of spans. И если мы, например, сейчас создадим, то у нас скелет прыгнет. Это можно видеть по ротейтам. То есть у нас раньше было все обнулено. Вот, и чтобы такого не происходило, нам нужно создавать этот echo-handle, например, с number of spans 4. И в таком случае такого происходить не будет. То есть сейчас у нас будет все нормально, там с очень мелкими искажениями. Ну, в принципе, допустимыми. Вот, и смотрите, как теперь выглядит кривая. То есть у нас вот есть практически на каждый из суставов созданный control vertex. Нельзя сказать, что он прям находится один в один, но даже вот такого уже будет достаточно. Но идеальным вариантом, самым идеальным вариантом, который бы я рекомендовал, это, давайте отмотаем назад, это создать самому кривую и убрать возможность автоматического создания кривой. Так, сейчас, так как я отмотал назад, у нас все вернулось на нулевые ротейты, то есть здесь все по нулям. И давайте я покажу, как можно самому создать. То есть у нас заходим в Create, Curve Tool, и здесь мы сейчас будем создавать именно joint в joint. Зажимаем клавишу V, и нам нужно с клавишей V попасть именно в joint, а не в соседний вертекс. Ну и так в каждый. Зажимаем V, создали. Вот. Теперь, если мы посмотрим, теперь у нас, как мы можем видеть, CV создан в каждом joint, прям четко. Давайте посмотрим сверху, чтобы ничего не сбилось, потому что вдруг мимо промазали. Так, отлично. Все. И теперь у нас уже кривая создана. Здесь можно в параметрах, когда мы будем создавать castPline handle, здесь сейчас я все обрезечу, но здесь можно выбрать, чтобы кривую она автоматически не создавалась, как я уже сказал, а мы использовали нашу. Поэтому давайте уберем и начнем создавать сплайн. Вот. И теперь в данный момент нам нужно указать именно, какую кривую мы будем использовать. То есть вот он еще не... Я как бы уже выбрал начало, конец, и пока он ждет, пока я выберу кривую. Не знаю, может можно в аутлайнере кликнуть. Давайте попробуем не в аутлайнере, попробуем прямо здесь. Так, насколько я понял, вот это кривая. Да, вот она. Все. Давайте. echo-handle создался, echo-spline. Посмотрим, что у нас с ротейтами. Есть, опять же, погрешности, но 100% это можно избежать. Нужно просто больше этих
создать точек, но это, скажем, это не всегда будет давать нам правильный и удобный результат. В принципе, можно оставить вот в таком это все деле ситуацию, как оно сейчас есть. И дальше уже двигаться, ригать собаку дальше. Так, смотрите, ну что это нам дает, то, что мы сейчас создали вот это вот все, всю конструкцию. Если мы будем двигать CV, мы можем видеть, что джойнты у нас двигаются за кривой. То, что нужно. Окей. Давайте теперь, что нам нужно с этого всего понять? Что у нас есть скелет, который управлять будет нашим основным скелетом, то есть вспомогательный скелет. Ну и поэтому, конечно же, давайте назначим констрейны от одного скелета к другому, чтобы была передача данных. Ну и как мы это можем сделать? Да просто напрямую. Здесь мы, допустим, сделаем parent. А здесь, так как у нас один и другой скелет не совсем совпадает точь-в-точь, давайте сделаем через point и через orient. Так, только проверьте point, чтобы стоял maintain offset. Здесь не стояло. Point и orient. Напомню, что когда мы создаем point orient, то мы при вращении каждый объект вращается вокруг своего собственного пивота. И точно так же здесь. Constraint point, constraint orient. Вот здесь пока... Давайте пока назначим point. Constraint point. Вот. Но здесь у нас чуть сложнее. Подождите, это же у нас не последнее. То есть здесь нам надо еще orient. Вот здесь. Это у нас последний joint. Здесь у нас такая ситуация будет, что пока что пусть только point будет. Orient позже назначим. Почему? Потому что здесь у нас этот joint, он отвечает дальше за... Ну, в общем, пока что назначим только point. Вот. Пока orient не будем назначать. Так, ну и что? В чем мы добились? Что у нас теперь, когда мы нашу кривую будем двигать, то наш общий скелет будет тоже двигаться за этой кривой. То, что нужно нам. Вот. И дальнейшая работа с EK-сплайном. Значит, давайте здесь. У меня вот эта левая нога не заригана, но чтобы что-то увидеть, я быстро здесь приконстрейню. Чтобы хоть как-то работало. Так, и, соответственно, нужно тоже с этим будет сейчас поработать, то есть с самим тазом. Что мы можем дальше с этим всем сделать, чтобы оно у нас слушалось наших контролов? Давайте точно так же здесь сделаем. Constraint parent. Пусть так будет. Дальше нам нужно каким-то образом управлять нашей кривой. То есть вот именно вот этими control-вертексами. Как это можно сделать? Значит, есть такие деформаторы, как кластер. И вот кластера как раз нам и позволяют, вот если вы посмотрите тот тутор, о котором я вначале говорил, технически прямо в риггинге, он в описании, то кластера нам позволяют управлять. То есть, по сути, они будут промежуточными звеньями между контролсами и между нашей кривой и нашими контрол-вертексами. Как создаются кластера? Смотрите, нам в данном случае что нужно? Чтобы, когда мы, например, вращали таз, то у собаки вращалась задняя часть собаки. Когда мы вращали грудь, то, соответственно, грудная часть собаки, передняя. Ну и, соответственно, естественно, когда центр собаки мы перемещали, у нас двигалась центральная часть. Вот. Давайте создадим для этого кластера. Первый кластер создадим по центру. Выделяем Control Vertex и в разделе Deform создаем кластер. Здесь у нас есть галочки Relative Mode. Что это значит? Ну, это мы будем указывать, двигаться ли кластеру, например,
под констрейном или под иерархией, двигаться ли за иерархией или за констрейном, или стоять на месте. Ну, не будем сейчас здесь не менять никакие настройки. Оно, скорее всего, и так будет работать по умолчанию. Ну, и envelope это, ну, это, скажем, маска такая. То есть, если 0 поставить, кластер вообще не будет никак реагировать, он не будет работать. Так, вот, я создал кластер. Кластер создался. И если теперь мы двигаем кластер, то кривая будет двигаться за ним, ну, именно Control Vertex. Но вращать кластер нельзя, потому что кластер — это, по сути, точка в пространстве. Вот, и давайте сразу добавим его в группу. Нам нужно будет перемещать его, ну и пусть будет в группе просто пока, чтобы был, потому что, возможно, в дальнейшем нам понадобится. Так, и дальше. Нам еще нужно создать кластера для того, чтобы управлять вот этими частями тела. Выделяем Control Vertex. Смотрите, здесь, так как я уже сказал, что точки и кластера — это просто точка в пространстве. Мы не можем, вот если я вращаю точку, мы не можем увидеть никакого результата, если я вращаю именно одну точку, потому что она имеет нулевую толщину. Но если мы выделим две точки, пивот между ними становится по центру. И теперь я уже могу вращать в двух плоскостях, потому что вот в таких я не смогу вращать. Ну, смогу, но там будут какие-то минимальные искажения, которые из-за вот разности высоты вот этих контрвертексов, которые мы можем чуть-чуть видеть. Но на самом деле, если бы вот эта кривая была идеально ровная, вот вокруг этой оси бы мы не смогли бы вращать. Поэтому сейчас я дальше покажу, как можно это дело исправить. Давайте пока назначим еще один кластер. И тоже добавим его в группу. И точно так же проделаем ту же самую манипуляцию с двумя остальными. Тоже добавим кластер. Тоже в группу. Вот, то есть получилось так, что у нас теперь созданы 3 кластера. Здесь точно так же можем видеть. Раз. 2. Ну и, соответственно, 3. Так. Ну, давайте, конечно же, приконстрейним контролсы к кластерам. Этот к этому. Constrain. Так, можно point, можно parent. Ну, давайте point, потому что я, как уже сказал, rotate никак на это не влияет. Теперь приконстрейним этот. Point. И остается вот этот. Point. Все, теперь у нас... Так. По поводу вот этих двух кластеров, значит, я ошибся. Здесь как раз нам и нужен parent, потому что point так как мы вот этот вращать не будем, конечно же, для него point подходит. Вот для вот этого. Но вот для этих двух нет, для них надо parent. Иначе у нас сейчас не получится тот тип вращения, который я добиваюсь. Straight parent. Ну и здесь тоже. Constrain parent. Вот, и теперь у нас есть тот тип вращения, который нам нужен. Так. Не обращайте внимания на заднюю левую ногу, мы же ее не ригали. Ну, как и переднюю левую тоже, поэтому она и не работает. Так вот, у нас уже происходит вот такая работа. Ну, это еще пока дело все не задействовано. Вот. Давайте задействуем это. Значит, чтобы задействовать главный контроллер, который нас будет двигать собаку именно ее верхнюю часть туловища, а лапы оставлять на месте, то что нам нужно сделать? Нам нужно, чтобы вот эти вот все 3 контролса слушались одного, но при этом еще могли и свои тоже выполнять какие-то движения. Ну, соответственно, что это означает? Что нужно на группу, вот у нас у каждого этого контролса есть группа, которая выше находится. Вот у этого это hip, например, группа. У этого контролса у нас 2 даже группы выше. Пусть будет, если что, мы можем одну там оставить или удалить, или это вообще ни на что не влияет. Соответственно, у центральной тоже есть spine. Ну и вот давайте от этого контролса прям напрямую и через parent передадим влияние. И на chest.
именно на группу. Давайте кинем вот на вот эту соседнюю группу. Если что, потом, если, например, захотим еще вот эту группу использовать, или, например, эту, можно будет удалить и создать на другую. Посмотрим, как оно будет в будущем работать. Так, и вот, смотрите, теперь, когда я вот этот контроллер двигаю, или там вращаю, у нас двигается вся собака, кроме лап. Чтобы лапы двигались, нужно вот этот двигать. Ну, у нас тут еще до конца все не закончено. Ну и, соответственно, даже если, например, мы главный контроллер вот так опустим вниз, то этот все равно, потому что мы используем группы, этот будет по нулям, и мы можем продолжать его тоже использовать. Смотрите, это, в принципе, довольно простая тема в этом плане. Но у нас же, вы не забывайте, у нас же есть еще вот такие повороты. То есть у нас сейчас сработают вот эти наши фейковые контролы таза, но у нас не работает сам таз. То есть у нас нету вращения, вот, к примеру, вот такого. То есть на данный момент никак не вращается эта часть. И с этим джойнтом тоже. Вот мы можем даже видеть, здесь никак не залочены ротейты. Что мы можем для этого сделать? Смотрите, когда мы зайдем в IK-handle наш, который мы создавали, помним, IK-spline handle, у нас здесь есть настройки, отвечающие за твисты и за ротейты. Вот если мы здесь это все дело откроем. Как в том туторе, о котором я уже упоминал, говорится, там здесь можно использовать вот эти вот параметры, которые как раз и будут сейчас помогать нам вращать тело. То есть здесь есть offset, это просто идет смещение сплайна вперед. Не будем использовать, нам это, соответственно, не нужно. А вот как раз вот эти параметры нам нужны, но мы сейчас будем немножко специфическим образом их использовать. Раз и твист. То есть ролл от твиста отличается тем, что ролл вращает, он вращает вот эту первую рутовую кость, и все кости остальные стоят на месте, они вращаются за ней. А твист, он каждую кость по отдельности вращает, а рутовая, наоборот, стоит на месте. Но мы не будем сейчас использовать именно вот эти, мы будем использовать, здесь есть Advanced Twist Control, поставим галочку. Так, поставим галочку. Происходят какие-то искажения. Но нам нужно именно вот это использовать. И давайте попробуем сразу поставить режим Relative. Видите, сразу же искажения пропали, потому что Scene Up, Scene Up просто не настроена, не заданы сейчас на данный момент определенные параметры, которые и дают нам вот эти вот ротейты, искажения. Конечно, это можно исправить. Но нам нужно сейчас вариант Relative. Что он нам дает? Он работает в зависимости от всего рига. То есть мы сможем в этом режиме передвигать еще всю нашу конструкцию, поворачивать в нужном направлении, поэтому и выберем этот Relative. И здесь выберем Twist Value Type, Start и End. И что это нам дает? Мы теперь можем с помощью вот этого параметра заднюю часть собаки вращать, а с помощью этого переднюю. И если мы посмотрим на вот этот скелет, вот если, например, я сейчас вращаю вот эту переднюю часть, вот посмотрите сюда, вот этот joint, он стоит на месте, он не вращается. Вращается только дальше, следующие. Это так называемый root mod. И у нас галочка эта в данный момент не стоит. Нужно ее поставить, вот, root twist mod. Если мы поставим эту галочку, то теперь будет рутовый joint тоже вращаться. Ну, а здесь все понятно. Здесь у нас вращается вот эта конечная часть. То есть давайте я скрою собаку, чтобы не отвлекала. То есть вот у нас есть набор джойнтов. И у нас с помощью тех параметров можно эти джойнты вращать вот с этой стороны и плавным затуханием. А вторым параметром можно вращать интенсивно здесь с плавным затуханием. Давайте верну. Вот и что? Это нам, естественно, даст вот эти нужные нам твисты, о которых я уже говорил. Вот, давайте задействуем их. Значит, нам для этого нужен Connection Editor. Можно разными способами, конечно, все это законнектить, но будем с помощью Connection Editor. Давайте выделим пока что вот этот Controls, который будет это все дело, будет этим делом управлять.
и выделим наш Mika handle. Ну и зайдем, конечно же, в Connection Editor. Вот здесь в левой части мы видим наш controls, hipcc, и нам нужно его rotate Z. Вот он, его rotate Z. Ну и он тут сразу нам предлагает, куда законнектить. Вот, и нам нужно найти вот этот вот твист, который дополнительный. Сейчас попробуем его быстро найти. Вот, скорее всего, вот этот twist type. Но я думаю, это как раз тот первый twist type, от которого мы отказались. Вот. Он не светится, потому что здесь надо раскрыть еще. Вот он. D-twist start и D-twist end. Ну, нам, понятно, здесь надо старт, потому что это вот начало самое. Ну, выбираем старт. Все, соединили. Теперь смотрите, когда я вращаю, теперь у нас магическим образом все работает. Обращу ваше внимание, что иногда бывает так, это зависит от ориентации джойнтов, от там некоторых еще параметров, как вы создали этот, например, controls, может у вас группа здесь, где-то rotate установлены группы. Бывает так, что когда вы создаете этот connection и вращаете таз, то у вас controls вращается в эту сторону, а таз будет вращаться в противоположную, в зеркальную. И тогда вам нужно зайти будет в Node Editor. И, как я уже рассказывал и в том видео, которое вы можете зайти посмотреть, и в других, там, где велосипед и ригел, например, здесь нужно просто в промежутке между вот этим контролем и между вот этой нодой, вот здесь нужно создать такую ноду, называется, она в utility находится. Так вот в этих утилитисах. Multiply divide. И вам нужно там умножить просто на -1 все эти параметры. То есть, по сути, вы, умножая на -1, вы инвертируете данные, и тогда будет в нужном направлении. Посмотрите видео. Вот. Так, давайте с чистом. Выделим reload left. Добавим сюда тоже по Z нам интересует нас вращение. И добавим connection на twist end. Здесь тоже все в порядке. Так, и теперь мы можем видеть, что это все дело работает. Я, наверное, для следующего видео, когда мы будем делать скин, я, наверное, сделаю задние, вернее, эти левые ноги, лапы, чтобы это все более красивее смотрелось. Так, и у нас еще осталась проблема в том, что когда мы вот этот контроллер вот так вращаем, у нас, как мы можем видеть, собака не вращается. Знаете почему? Давайте вернем назад. Почему так происходит? Вроде как бы передача данных идет отсюда через constraint сюда, но, насколько мы помним, мы вот этот rotate Z приконнектили к твистам. И что там говорится? Когда мы вот этот контроллер поворачиваем сюда, вот, да, на 25 градусов, то и там тоже поворачивается на там, значение 25. Но когда мы вот, например, здесь этот контроллер вращаем, вот я вращаю, да, вроде как вот этот контроллер вращается. Но мы видим здесь rotate Z, он обнулен, потому что это, по сути, дочерний объект, и мы, по сути, просто, мы сейчас в данный момент просто работаем в плоскости вот этого главного объекта, главного контроллера. То есть мы сейчас просто, по сути, у нас мир наш для вот этого контролса, у нас мир сейчас, для него это вот этот контроллер. И он для него задает все наши трансформации. Поэтому здесь, естественно, никаких вращений нет. Поэтому, чтобы решить эту проблему, мы можем просто вот этот скелет, который наш дополнительный, который мы использовали, мы можем просто его кинуть в иерархию вот этого контролса. Вот я кину его в иерархию. И теперь просто этот скелет у нас будет, грубо говоря, жестко привязан ко всей этой конструкции и всегда будет следовать за вот этим не main, а move controls'ом.
Все, таким образом можно решить эту проблему. Так, и можем видеть, что у нас с чистом еще не все хорошо. Здесь более-менее нормально. Работает. Ротейты, вроде все ротейты отрабатывают, все вращается. Дальше давайте этот проверим. Ну, здесь проверять немного. То есть оно работает или нет. То есть перемещается или нет. А здесь у нас... Да, у нас вроде как твисты работают, но у нас проблема остается с... Дальше, с шеей и с головой. То есть когда вот, например, мы когда вот так двигаем, мы видим, что там голова тоже двигается. Поэтому я сейчас, чтобы не происходили эти искажения, чтобы видеть точно все проблемы, которые могут нам мешать правильное движение тела, я сейчас здесь быстро накидаю констрейны, паренты именно, чтобы заблокировать все возможные трансформации. Возможно, вы даже, может, в анимации захотите где-то чуть удлинить шею, ну, как я уже сказал, с помощью там фейковых всяких штук. Да, понятно, что так анатомически нельзя, но пусть будет. И язык. Вернее, это не язык, это челюсть. Язык вот эти два. Constrain, parent. Вот для челюсти как раз parent хорош, потому что челюсть имеет вот такие перемещения. Да, со скином здесь сейчас все плохо. Но, тем не менее, шея плохо заскинена, ну, работает. Вот, давайте еще раз попробуем подвигать чест. Все равно все плохо. Почему? Потому что наш вот этот neck, он не добавлен в иерархию честа. Давайте добавим. Можно попробовать... Ну, я бы с группой добавлял, потому что какие-то есть необнуленные ротейты, но сейчас эти могут ротейты пойти сюда. Поэтому создадим группу и прям группой сюда в чест, в иерархию честа кинем. Вот, и теперь, видите, все здесь осталось по нулям, все нормально. Давайте еще раз попробуем. Вот, теперь у нас шея и голова слушаются честа. Куда бы мы ни повернули. Ну, локоть это понятно, это из-за полвектора. Куда бы мы ни повернули, у нас происходят вот такие перемещения, превращения нормальные. И если мы хотим как-то повернуть собаку, то можно вот так сделать, и, соответственно, собака у нас поворачивается. Вот, входит в поворот, как истребитель. Вот. Так, значит, дальше. Ну, думаю, по поводу хвоста, здесь все очень просто. Хвост, конечно же, можно сделать и какой-то с сложным ригом. Но я здесь, чтобы не заморачиваться сильно, я заготовил просто обычный хвост. Просто сейчас кинем его в иерархию вот сюда. И эту группу temp удалим. Для хвоста есть есть несколько хороших скриптов. В данном случае я использую Spring Magic. Он, можно сказать, по физике симулирует хвост, когда, например, собака бежит или куда-то там идет. Вот. Ну и можно также и вручную, в принципе, просто анимировать простым способом. Поэтому здесь, в принципе, то, на что не стоит прям долго акцентировать внимание, потому что с хвостом... На хвост, конечно, время анимации тратится, но не настолько сильно, как на всю остальную собаку. Так, ну, посмотрим. Ну, со скином, как я уже сказал, позже скин будем делать, чтобы это все нормально выглядело. Все, давайте проверим. Значит, это работает. Это работает фейковый. Тоже работает. И проверим main control. Так, перемещение есть, но мы рутовую кость не запарентили. И самое главное сделать ротейт на 180 градусов. Проверить, чтобы при ротейте на 180 все продолжало работать. Смотрите, какие могут быть у вас ошибки. Я это в том видео уже говорил, в техническом. Но еще раз повторю. Когда вы используете кластера, если вы создаете кластер на 2 контрола,
то у вас между двумя, ну, control-вертексами появится пивот, и тогда вы можете вот такие делать манипуляции. То есть кластер будет у вас при вращении перемещаться, потому что пивот сдвинут. Но если, например, вы будете использовать вот здесь кластер центральный и создадите один кластер на 2, то вот при таком, как я сейчас показал, развороте на 180, у вас вот эта вся конструкция, она то развернется, но кластер повернет кривую, то есть у вас кривая, вот, которую мы используем здесь. Вот, допустим, представьте, что здесь будет не один control-vertex, а 2, вот так, к примеру. И он вам сделает вот такую штуку, то есть он развернет эти две точки. Вы будете очень долго искать, в чем проблема. Поэтому если создаете центральные кластера, создавайте их на одну точку, не на несколько. А крайние, конечно, можно создавать так. Ну, это в том случае, если вы делаете какие-то вот риг собаки, если вы специально знаете, для чего вы это делаете, то, понятно, создавайте, как вам вздумается. Вот. Ну, уши я не добавлял, не думаю, что в них есть какая-то сложность. Все, значит, вроде каких-либо проблем не замечено. Развернем. И вроде как все работает в нужном направлении. Также тоже я бы советовал вот этот контрол проверить. Да, тоже все работает, нет никаких убеганий, нет никаких искажений. Значит, хорошо, давайте тогда в следующем видео я покажу быстрый скиннинг этой собаки. Ну и уже там будут доработаны лапы, это быстро очень можно, вы видели, как это делается, сами можете сделать. Смотрите, еще забыл упомянуть, помните, мы в начале риггинга вот здесь специально сделали только один point constraint, но не сделали orient. И сейчас покажу, почему вот эта вот часть довольно важна. Смотрите, когда мы будем смещать, например, вот эту область, ну или, к примеру, вот эту, у нас позвоночник будет растягиваться в этом месте. И это нужно как-то решить. Ну, то есть как бы вроде все работает, но вот такая досадная ситуация. Вот. И чтобы нам это решить, нужно сказать, чтобы, например, вот этот контроллер, как вот этот центральный, вот этот контроллер стоял на месте. Вся собака двигалась. Например, когда мы здесь двигаем, вот этот контроллер будет стоять на месте, а голова, шея будет двигаться. Ну, примерно как вот этот. Вот как сейчас. Что для этого надо сделать? У нас вот есть наши лопатки и шея, и они у нас находятся в иерархии вот этого грудного контроллера. Давайте отсюда их просто вынесем. Вот, Shift-P. То есть я вынес их за иерархию и добавим в группу отдельную. Я сейчас их добавил в группу. Вот. И теперь нам нужно, чтобы они каким-то образом двигались за всей собакой. Можно попробовать использовать вот эту кость. То есть она у нас смещается назад, и она у нас будет смещать всю эту конструкцию. Давайте посмотрим. Давайте вначале назначим point, но я думаю, с поинтом будет не очень правильно работать. Хорошо, пусть пока будет так. И сюда вот на вот этот joint мы назначим rotate. Но видите, проблема заключается в том, мы использовали point. Проблема в том, что у нас теперь не двигаются наши... Не двигается все это дело, потому что мы использовали point. Поэтому давайте попробуем использовать parent. Посмотрим, что будет. Опять наш joint и уже parent. Скорее всего, сейчас это дело заработает. Но могут опять возникнуть проблемы с этим. То есть вот у нас повороты есть. Здесь я пока constraint удалю, который я создал. Вот, надо как-то это дело побороть. То есть, когда мы, например, сдвигаем,
у нас идет вращение. Вот, а давайте попробуем например, сюда кинуть orient. И теперь подвигаем. Вот, в принципе, то, чего я планировал достичь. Теперь ситуация такая. Когда мы двигаем, например, собаку как-либо, то наш позвоночник не растягивается. То есть собака всегда будет компенсировать растяжение позвонка. У нас есть еще некоторые здесь, некоторые искажения. Сейчас посмотрю. Значит, так, здесь у нас нету ориента. Сейчас, если попробовать сюда тоже кинуть ориент, то есть, по сути, два ориента, здесь и здесь. Глянем, как будет. Так работает. Так, вот так, наверное, лучше. То есть у нас, значит, ориент кинуть сюда. То есть он у нас не дает, то есть я блокирую, не дает вращаться. Но также ориент кинуть сюда, на этот joint, тоже на наш основной. И при такой ситуации вся эта конструкция начинает работать. Вот. Ну и видите, как бы я этот контроллер не двигал, собака его слушается, но если мы выходим за рамки, то растягивание позвоночника не происходит. Вот. Ну а когда потом мы уже собаку нормально заскинем, я сделаю нормально лапы, можно будет ее выставить в какую-то определенную позу и посмотреть, как она будет работать с позой. В общем, пересмотрите еще раз внимательно этот урок, чтобы понять, что я делал, для того, чтобы это все дело скомпенсировать.